энергию огня надо, да? Давайте разожгем наш костер. Собираем костер, да? Достаем, промокли. Мука побольше. Вставляем. И трем. Давайте каждый со свою палочку. И дым пошел. Думаете, от огня, от ладошек. Берем наш огонек и в костер его. И смотри, смотри. Колдуй, баба, колдуй, деда. Потрогаем его. А теперь через костер прыгаем.